Zel jsem jako bejk, písním život dával, po hospodách šel jsem rád. Málo se trápil a smutku vale dával, já chtěl se stále smát. Dneska rande mám s krásnou mladou dívkou, andělský hříšnej sen. Ona netuší a neví, že stal jsem se hvězdou, neví, že zpívákem country jsem. Já na scéně s bílou kytarou, hudba zní hvězdný svět. A ona stojí pav, už zpívám jí bez obav, už ví, že zpěvákem country jsem. Já měl dřív trochu v hlavě a byl pěknej lotr, neřešil, která z nich je fajn. Netuší a neví, že stal jsem se hvězdou, neví, že zpěvákem country jsem. Dnes vím, že tunelem lásky šly tisíce dívek, já dával jim jen srdce půl. Dneska rád tě mám a chci ti lásku dávat, svět bych s tebou hned obeplul. Já na scéně s bílou kytarou, hudba zní hvězdný sen. A ona stojí pav, už zpívám jí bez obav, už ví, že zpěvákem country jsem. S bílou kytarou, hudba zní hvězdný scén. A ona stojí pav, už zpívám jí bez obav, už ví, že zpěvákem country jsem. A ona stojí pav, už zpívám jí bez obav, už ví, že zpěvákem country jsem. Çay, jolly bir damız var. Bugün Uzbek estradasındayız. Belki Jahan estradasından teklif etkiyemiz. Erte tongde, bana Uzbek estradası organi erte tongden turup bana şunday. Halbuki kuzlar açık, yüzler açık, tabassum bilen, yakış keyfiyat bilen, doğru mu? Elbette. Peki hoşuk zor eken, manası şundum da eken hazır. Şundiniz mi? Manası şahsı menge kızık. Dobre utra. Dobre utra. Kirgeliğinizden cüda ham kursantımız. Kirin mekmalarımızı tanıştıralik. Çünkü ularını birinç marta kurup durgenler ham. Bolsa kerak. Biz ham birinchi marta ko'rib turibmiz. Demak, tanishtiramiz. Tanishtiramiz. Mana bu xushovoz xonanda. Go'zal qo'shiqni ijroatgan inson Milan Fiala. Olqishlab qo'yamiz. Добро пожаловать. Улярнинг турмуш ортоқлары прекрасная Елена Фиала. Доброе утро. Доброе утро. И, конечно же, их подруга, да, получается, врач Майя Рафиковна. Добро пожаловать. Хурсамус, это наша студия. Ага. Можете, спасибо. Да, да, да. Келилер, келилер, хушкепселер. Алиге мехмондорчили авчиде болады. Холлас узбечи мехмондорчили курс поямыз қазыр. Узбечи оқат болады ма десем? Французча оқат болады. Французча оқат. Давай, да просто. Qo'shiq juda ham pozitiv ekan, to'g'risi. Ana Hojiboy Tojiboy aytganlar, rahmatli. Bu qo'shig'ini aytilishi chexcha, eshitilishi o'zbekcha ekan. Men ham o'zbekcha aytyaptilar-ku bular. Qalbga yaqin, qalbga yaqin, kayfiyat beradigan qo'shiq. Siz nimalar qildingiz? Yoki tuxum qovur, maza qilib yedingiz deganga o'xshaydi-da. Bir-ikkita san'atkorlar eshitib qolmagan bo'lsin. Yo'q, hozir bitta guruhga o'xshab o'tirishibdi-da, qarang, uchala o'liga bir joyda. Lekin menimcha yoyilib o'tirsanglar yanada chiroyli ko'rinadi, sababi. Boshqa joy yo'q ekan deb o'ylashadi hozir. Keling, keling, keling. Kelinglar, bir sizlarni bir ko'raylik, studiyaga chaqirganmiz. Chexiyalik mehmonlarimiz, to'g'rimi? Yana bir narsani ayting.
Katta-katta festivallarda ham bu inson g'olib bo'lganlar, munosib o'rinni egallaganlar, to'g'rimi? Italiyada San Remo degan festival o'tkaziladi, 2023-yilda. Ikkinchi o'rinni egallaganlar. Demak, ikkinchi o'rin, bu kumush medal degani. Ha, xuddi shunday. Bu yaxshi o'rin va albatta hozir birinchi ta savollarni taqdim etamiz. Umuman, adashmasam, qo'shiqchilikka bu kasb sifatida qaraydilarmi yoki hobbi? Да, я профессионал. Профессионал. Вы уже 20 лет, да, в творчестве? Ну, в творчестве, но, возможно, 40 лет уже. 40 лет? 40 лет, да. У нас по данной информации было написано где-то 20 лет. Фаранги за эти аптолар, мне хайрат таман, мне хайрат таман, тоба кылдым. 40 лет бері болса, не чьёшлер озлары, не чьёшлер? Сурен, не чьёшлер? 40 лет. Да. Надо сказать, но 62 лет. 62? Хайли! Молодо выглядите. Лекки, як сақланген екенлер. Нема кладылар? Бір қалакадыр оқатлар стеймал кладылар ма? Йоки... Халадин не дейтсалек. Хорошо выглядите. Секреты вашей молодости поделитесь? Может, любовь вашей супруги? Йоки спорт. Красивые женщины, хорошие люди и хорошая музыка. Конечно, красивые песни. А ты чиройли аёллар деген жойга фақат чиройли аёлым. Ва ундан ташқари яхши овқат. Мисол учун шанба, якшанба кунлар қозон кавоб, дирлама, чойхона, улпатлар, душанба куни ишга. Shanbagacha ishlaymiz, soat 6-gacha. Undan keyin kechqurun yana uyga borib, choy buyurdingizmi? Ha, hozir oshxonaga yaqin bo'lganliklari uchun. Mehmonlarimiz o'ylashmas, bularnikida erkaklar choy damlar ekan. Yo'q, men olaman keyin. Xo'p, mayli. Kayfiyat yaxshimi? Juda ham yaxshi. Prostaymi O'zbekiston? В Узбекистане я второй раз. Первый раз мы здесь были 2019 летом. Чиля была. Температура большая. Чиля была. 2019 лет. Чиля сюда кегене гелла. Ну, да. Чиля бывает иногда. Чиля бывает. Бывает. Спасибо. Вы утром пьете чай или кофе, или апельсиновый сок? Сосирану даваш. Утром для меня специально так чай. Ага. Чай. Зеленый чай или черный чай? Зеленый. Возможно, так чуть-чуть черный. Дима Чехияны в лояте да не келли. Или узыр, яна айте бюрмей, сабабы в лояте да купенчи кук чай чай. Мехмана бызам кук чай чай келлерді. Кук чайы файдас жүдеем куп, да? Хазыр кошкларны иджра еттілер. Я вот не знаю язык. Это же было на чешском языке песня? Да, эта песня была на чешском языке. Это песня с моего нового проекта, солового проекта, где я написал этот текст. Потому что я влюбился в американское кантри. Потому что кантри в Европе есть только такое, ну, специально в Чехии, кантри. Но это нет американское кантри, это чешское кантри, потому что кантри впервые есть американская музыка. Да. Ну и я влюбился в оригинальную американскую музыку, американское кантри. Ну и я сделал этот проект, это первая песня с моей CD, которую я теперь записаю. Демек, мехмонимиз 2019 yil Toshkentga kelganlar, chilla paytida, lekin ijodlari 40 yildan beri davom etayotgan bo'lsa, Italiyadagi o'sha San Remo festivalida ikkinchi munosib o'rinni egallaganlar va yo'nalish amerikancha country, hozirgi aytgan qo'shiqlari, lekin Chexiyada bu usul yo'q ekan, lekin o'zlari o'ylab topdim deb aytayaptilar-da hozir. Yo'q, qo'shiqni so'zlarini o'zlari yozganlar. Qo'shiqni so'zlarini o'zlari yozganlar. Когда были в Америке, полюбили этот еще не был. В Америке. А, не были. Это, ну, так чуть-чуть мечта. Музыка роковая, кантри музыка. Надо посмотреть, как жизнь идет. О чем эта песня? Смысл расскажите. Ну, целое это CD будет о, как это рекне, встаху между мужем и женой. Отношения мужчины и женщины. Отношения между мужем и женщиной. О любви. Эта песня была о любви. Потому что это будет первая песня. Вторая песня. Первая песня есть о том, как я ищу эту
женщину для меня. Бринчи мухаббатам агам, урсалар. Бринчи мухаббатам агам. Знаю эту женщину, и она еще не знает, что я звезда кантри. Такая как мини-история. Да, потом я стою на стейдж и играю на белую гитару. Она смотрит. А, это он, моя звезда моей любви, это звезда кантри, да? Все понятно. Демек, ты у нас такие куши, принцы, алиги айоларны учаткунче болген холат, тары. Куплетлар, куплошина. Принч мухаббатым. Кыдыргенлар, кыдыргенлар. Икинчи кушек, бу топтым, уйландым. Учинчисы, немеге уйландым. Немеге уйландым. Я хочу сказать, это будет секерек. Хазыр, майлы. Я хочу, что узбек тирыны бирмайдылар. Хазыр, я хочу. Валлар, у нас кумайлар, да? Мне очень интересно, когда вы нашли свою любовь. Когда вы сделали предложение вашей любимой. Искал долго-долго, потому что я женился 48 лет. Серьезно? Да, да. Сорок восемь лет. Да, такая жизнь для меня была. Ну, потому что я сделал музыку, любил красивые женщины и так. И потом, так. Понятно. А Елена, ваша первая любовь? Настоящая любовь? Ну, большая любовь. Мне вопрос Елене. Вы были фанаткой творчества Милана? Ну скажи, как это было? Ну, это очень не интересная... Не знала, что я звезда кантри. Это да? Очень интересная история, потому что я училась в Москве. Я врач тоже, мы коллеги с Майей. И я приехала в Чехию продолжать учиться в докторантуре. И, естественно, я вообще не знала, что существует такой известный певец в Чехии, как Милан. И мы случайно познакомились на дне рождения моей подруги. Я узнала, что вот, да... Человек, который поет песни Карла Готта. Он меня пригласил на свой концерт. Вау. Мне очень понравился. И как-то вот так. Ну, естественно, Карла Готта у нас все знают. Да, не только как бы в Чехии, но понятно, что в России он, не только, он известен. Айтып кетчі керегу, бу инсан рафиқалары машхур шифокор екенлер. Айнан Чехияге бар, мәлеке ашырганы бар келлер. Ва қарапсыз ки, Хафизны бірінші мәрті көріп, қанандары бірінші мәрті көріп, білмеген екенлер. Тұғылған күнде танышкен. Тұғылған күнде танышып қалышкен. Кеген көшеге шықшкен бұлар. Көшеде секен үшкен де, Вабыр Биланын танышкен. Расымге түшейлей бұген. Расымге түшейлей бұген. Ау бұген. Демек, көшекеді машғур қанандар. Кілген орталігіде бір секен әсталік білен, севгі пайда болген, мұхаббат пайда болген. Олар яқшы қошыны башылагерлер, олар есі қошығы яшыны башылагерлер. Тақтыр болген да, тақтыр болген. Тақтыр болген. А потом? 48 жашларды. Ну, потом как-то так вот мы начали встречаться, узнавать друг друга, и потом Миланчик мне сделал предложение. Вау. И как в хорошей сказке, до года была свадьба. Супер. Правда. Так что вот как-то так вот такая романтика у нас. А вы поете? Я всегда смеюсь и говорю, в нашей семье достаточно одного певца. Я не пою. Это вот все, это прерогатива моего супруга. Какое направление у вас? У меня идет реабилитология. Реабилитация. Реабилитация. Ага. Сердце еще. И сейчас вот как раз с Майей мы вместе сотрудничали тоже в Чехии. Это плазмаферез, плазмоцентры, да, вот то есть плазма, то есть сейчас это мое направление. Анинда дуганасилар адашмас. Дугона, хамкасла, олави дост, и бзе Чехия гебары, пошетте малике ошрып келди, ошипайт икил болды, хат язышып, біргелікті, бұланы келілі Өзбекистан, бірінші барғанымызды жүдем құрсан болышты да, Өзбекистан шынақы яқшы мәмлекет, шынақы яқады, бізәні ем чақырылы дейшті.
кимз бутте ишкале булане чакрап келишти. Борды келдик турасыла. Борды келди, худо халаса. Өзүңүз тилде айтканда борды келди борды. Милано келген пайтларда сиз таныш болмагансыз, 2019 жыл келгенде. Биз Лен биринчи Лена менен тааныштык. Ошо пайтта болмаганбыз. Биз Чехияга барып, ошо жерде жогору технология жиһазларын, плазма центри ишине Хамасыны көріп, Өзбекистонда ем шынақа плазма центр ашамызды деп, өші пайдың енді. Хазыр бұл плазма центр, плазма маркезі ашылды, тоғыр ма? Плазма маркезі ашылды, бізге донорлы келішады, плазма топшырышады. Асаси мақсат, өші плазманы еғіп, ахолеге юқары сұфатлы препаратлы бұлан тамырла берішке. Яғни бұлар қамас қайта ішіленеді сіздің маркезіңізді, тоғыр ма? Өзі маркезді қақом ашио болып, еғалады, кейін заводке топшырып, заводты өзі ішіліп чықарылады. Ауының саламатлық қанақа фойдасы бар? Өзі плазмоферез жүдейім организмге яқшы тасыр қылады, организм еш әріп кетады, қанақадыр профилактика дейміза өзі құтты ешілді өзгені қоневіш сәл құйыру болады ды. Өші плазма топшырып, қаны қадыр бірінші масылы бұл одамлығы ердан берады өші плазма топшырғаны. Екінші масылы қаны қадыр организм еңгілі ашады. Қон топшыры өткен пайтты? Қон топшыры өткен пайтты, плазма топшыры өткен пайтты, организм еңгілі ашады. Өзі қанчы орынады қон? Өзі қон 450 мл олынады, плазма топшырсы 850 мл кече олышы мүмкін. Құпыра болса 1 литр кече мүмкін. Өй инсан қанақанге тікілен олады, өші тезіра тікілен оладым өзіні? Өзіні, яқшы қысқылады. Масалан, 1 марта кеген донорлы қанақыдыр қорқып-қорқып келішады. Лекен өзі плазманы топшырып, өзіні яқшы қысқылып, 2 марта 15 күн ішді өзілері келішады, құрсан болып, яна топшырамызды. Мен косметологияда плазма лифтинг хақыда ештіген ман, өзімді қам қорлаген ман. Қон алынады, кен қайтып бұны қанағыдар аппаратке салышады, қон қайта ішіленады, кен оны 100-ге укол сұфатты ішілетшады. Бұям, жүдейім, яқшым олады, лекен бізан мақсадымыз сәл бошқа чару. Асаси мақсадымыз өші донорладан, беғараз донорладан плазманы еғіп, заводке топшырып, и плазмадан яқшы юқары сұфатлы дорыланы ішілеп чықарды. Ондан дары ішілеп чықарды? Дары нема ішілетілерді? Дары қарқыл кәсәліклерге асаси плазмадан альбумин, иммуноглобулин ва қоневіш омылары ішіліп чықарылады. Альбумин асаси жігер проблемаләге, почка проблемаләге ва онкогематологик кәсәліклерге ішілетілады. Демәк, қазір плазма маркезінен тәшқары завод қам өз іш фаолиятіні башылаген, тоғыры ма? Завод енді құрылуатты, завод енді құрылуатты, Зангет велуатыды, қазір фармапарк деген жойды, ішке чүрілуатты, қазір құрылыш ішілі өп кетіліватты. Нечі кіші ішілейді бұ заводды? Халі завод құрылмаге, енді құрылыш жарайоны башылаген, тоғыры ма? Бұл инвестицион лайқы, шы құда қалысы 2 ел ішіде, кәмінді 500-ті адам ішілейді. Айы, тәсәрқа, демәк 500-ті адам ішмелен тәмірленеді, завод іш фаолиятіні башылайды, ва Өзбекистанда қам плазма маркезі рәважіленішіні башылайды, тоғырып қалайды. Европады мелімші, бұл адатый қал. Европада 20 елден бері құсуси плазма центрларыны плазма еғіп, дорыларыны, осталарыны чықарып, қазір Өзбекистанге ем асоси импорт қылынады. Енді бізаны мақсадымыз Өзбекистанда бұл үші башылап, завод құрып, ахолыны тамылы берішке. Лекен сіздің юнәлішіңіз мұман башқа, тоғыр ма? Юнәлішім гематология, трансфузиология, донорство. Қойын. Pane, paní, vím, jak se ruší žál, já ti jdu duší jen klidy karneval. Já kdysi panám, já ba i vdovám lhál, teď srdci chovám jen lady karneval.
a s ní vchází do mě křík nepozná. Tančí v bílých kamaších, je můj pán. Život je, bych za něj dál, oh my lady karneval. Mám tě rád, mám tě rád. Páni a paní, dříve já jenom spál, teď skáním věnovám lady karneval. Já kdysi kartám vášni vypodlíhám, teď v srdci chovám jen lady karneval. A s ní vchází do mě hřích nepoznám, tančí v bílých kamaších je můj pán. Život já bych za něj dál, oh my lady karneval. Mám tě rád, mám tě rád. Šalalala, lalalalala, šalalalala, lalalalala, li. Lalalala, lalalalala, sha-la-la-la-la, la-la-la-li-li-li. A s ní vchází do mě hřík nepoznám, tančí bílý kamaší, je můj pán. Život já bych za něj dál, oh my lady karneval. Mám tě rád, mám tě rád. Páni a paní, vím, jak se ruší žál, já ti jdu duší jen k lady karneval. Já kdysi kartám vášní podlíhal, teď v srdci chovám jen lady karneval. A teď v srdci chovám jen lady karneval. جانلی جوده چیکیالی مشهور خواننده دی سان ریمو فیستیواله ده اینن اکینچی اورن نیگرله بگون اوزبیکستان ده شرچای ده ام تی وی ده میخمان ده بولگن میلان فیالا گابیو میلان ваша песня похожа знаете на какую песню вот по звучанию бременские музыканты. Но, да, да, есть, это, да, это самая известная песня от Карла Гота. У него две известные песни. Это с 1968 года. С этой песней Карл Гот был как репрезентант Чехословакии на фестивале, музыкальном фестивале в Рио-де-Жанейро. Да, он не получил ничего. Я в прошлом году с этой песней получил второе место в Сан-Ремо, в Италии. Я фестиваль, да, я не знаю, что я не знаю, но я не знаю, что я не знаю, что я не знаю, что я не знаю. А карнивал это про карнавал или как это переводится песня? Леди карнавал. Леди карнавал. Леди карнавал. Карнавал холм. Опять о любви к красивой женщине. Понятно. Карнавал холм. Хакда Милана кем куледла? Милана кем Архамат? Джози Геловсизин. Архамат, Архамат. Спасибо. Спасибо вам. Тоже очкирек. 40 yıldan beri koşup gülerkenler, yaşları 60'dan aşkın, 62 yaş. 62 dediler. 62 yaş. Yaş görünerkenler. Lekin koşalı hemen ayolla hakkı deyken de. Sevgi muhabbet hakkı. Ben kayıl koyam ben. Uzlar ettiler ki, ahır, sevgi bilen yaşman. Ettiler, sevgi, çıraylı ayollar. 48 yaşta üylendiler. 48 yaşta. Çıraylı ayollar diyelmeyimizde, çıraylı ayol. Birden bizde üyü oturgen bol, tamam. Başka ayollar diyelmeyimizde. Uyga kirishingiz bor-da, hali uyga kirishingiz bor. Uyga kirish, hamon uyga kirishi bor. Biz ham chiroyli ayollar deya olamiz, faqatgina onamizni, singlimizni, opamizni, qizimizni nazarda tutgan holda. Lekin mana ikkita qo'shiq kuylagan bo'lsalar, tongi dasturda bizda hozir ikkalasi ham pozitiv, ha?
odamga kayfiyat beradigan, xursandchilik baxshida etadigan, haligi bir siqilishlik, qiynalib, nima deydi, o'ylanib, ah, men tashab ketdi degan narsalar yo'q-da. Muammoki o'sha qo'shiqlar siqilib, ana hali tashab ketdi. Nega tashab ketdi bu bevafo? Грустный. Про разлуку, про разлуку, про разбитую любовь, разбитые сердца. Потому что я романтический тенор. Это был тоже Карел Готт. Это мой, как сказать, идол. Кумир, кумир. Да. И я тоже романтический тенор. Но песни не только о любви, о жизни. Надо быть и такие, нет веселые песни. А у вас есть песня про папы, про мамы? Про родину. Ну, я сказал, это Lady Carnival, с которой я в итальянском Санремо был. Это самая известная песня от Карла Готта, да? С 60-х годов. И в этот год, как умер Карл Готт, он выпускал песню со своей дочерью. Он уже знал, что уже долго не будет здесь. Но они записали, извините, песню о том, что он отходит. И она останется здесь. Это самая известная песня, грустная, от Карла Готта. На, думаю, на Spotify через 15 миллионов этих слушаний. Да. Қошиқларни айнан қизларга атаган эканлар ва ҳозирги қошиқ жуда ҳам чиройли қошиқ. Чех тилида янглаган бўлса ҳам 219-yilda olamdan o'tdilar, Karel Gott va qiziga o'sha bag'ishlangan takoy grusna pesni. Ha, demak, 2019-yilda ular ijodini boshlaganlar, 2019-yil olamdan o'tganlar. Va qarangki, qo'shiqlar qizlarga atalgan. Lekin gap bo'lishi mumkin, chiroy, juda ham chiroyli qo'shiq. Italyan tilida ham qo'shiq kuraysizmi? Есть песни на итальянском языке у вас тоже? Теперь не понимаю. На итальянском языке вы можете петь песни на итальянском? На итальянском языке? Ну, я пел в школе, в консерватории, но мой репертуар чешский, английский, песни, которые пел Карл Готт, потому что он был больше известный в Германии. Я пею тоже по-германски, по-немецки. По-немецки. Да, вот ваша супруга, она русская, да, по нации? А русские песни вы да, тоже поете или нет? Да, русские песни тоже. Потому любите что русские Карл песни? Готт, он записал в России только одну платню. Ага. А то много миллионов продажей. Самая популярная очень много продаж была. Это самая наипродаваннейшая диска Карла Готта на свете. Больше всего было продано именно вот то, что он записал еще в Советском Союзе, этот диск один. Тоже пью по-русски, по-английски, по-немецки, по-чешски. Bitta qo'shiqni tinglovchi 15 milliondan ortgan bo'lsa, demak, juda ham chiroyli qo'shiqlar bor. 15 million sotuv yaxshi bo'lgan. U sotuv yaxshi bo'lgan. U payt YouTube emas, aynan sotuv, prodaja bo'lgan. Plastinkalarda. Plastinkalarda sotuv yaxshi bo'lgan. Gap bo'lishi mumkin emas. YouTube'da menimcha undan ham ko'proq tinglovchilar bo'lib eshitib ko'rishgan qo'shiqni tomosha qilishgan. Gap bo'lishi mumkin. Endi ayollarga ham savol berish kerak. Har bitta savolni javobini albatta rus tilidan o'zbek tiliga tarjima qilishga harakat qilamiz, aziz muxlislar. Zerikmayapsiz degan umiddamiz, sababi jonli efirda ayollarni nafaqat shifokor, balki sayohat qilishni yaxshi ko'radigan travel blogger. Blogger, shunday desak bo'ladimi? Можно так назвать вас? Можно сказать, но единственное, что это, наверное, да-да-да, но это немножечко, наверное, не то, что громко, просто моя основная профессия — я врач. Ага. И это у меня берет очень много времени, поэтому это блогерство — это у меня уже хобби. Ага. И в основном, конечно, у меня цель именно так, как у меня муж певец чех, поэтому в основном это же из Чехии, но, естественно, конечно, и туда, куда мы ездим, либо по, потому что жизнь, жена певца — это уже, это, как я говорю, это профессия, наверное, вторая, потому что с мужем, когда есть время, мне, я с ним тоже езжу, поэтому снимаю его концерты и те страны, куда мы вот вместе как бы просто отдыхаем, естественно, и Узбекистан тоже, тоже это в числе одних из моих любимых государств, куда мы уже Қарен, снова вернулись. Қарен, Еленаге кәттіған рахмет, Узбекистанны бір, мен яқшы көрген шахарлардан бірі деп атадылар. Бедемес, Ташкентті тарығыны еген чүмчүк, Мәккетілладан қайтып келеді дейшеді. Ва қаранки, Ташкентті сомсаларыны еген, оқшыларыны еген инсонлар, ол Россияда болады ма, Германияда болады ма, ёке Америкада болады ма, албатты қайтып келеді. Вы любите нашу национальную кухню?
Я бы сказала, не люблю, я ее обожаю. Обожаю. Да. Я тоже. И 6 килограммов. Плюс, да? Плюс за 10 дней. Вау! Он куда? Это мало. Это мало. Это мало. Он килограмм гетеря. Это плов. Шашлык, конечно, да, да. Самса. Да. Ой, такое вкусное. Лагман. Да. Лагман, да, да. Норен. Да, да, да. Да, мехмоллар келген пайтта өзбек таамларын мазак кылып барамыз, да? Егизге кетеби. Йо, йо, ештен ан бурунчи ҳар биттелер. Мен мисал үчүн башка давлатларда болам. Мисал үчүн Қазақстанда, Россияда болган пайтымда улар менге каратып халиги минордаги минор самса хали ҳам бормы деп сурашады. Ёки оша минораның тагидаги ош марказы хали ҳам бормы деп сурашады да. Улар қайердан билишади? Бўлганмиз Ўзбекистон десам, йўқ, бўлмаганмиз, лекин эшитганмиз. Шундай машҳур ош қиладиган жой бор, самса қиладиган жой бор, кабоблар пиширилган жой бор дейишади. Лекин бўлишмаган Ўзбекистонда, ҳаттоки оша қозоқ қардошларимиз ҳам, Қирғизистонда ҳам кўп бўламиз. Гарчи улар Ўзбекистонда бўлишмаган бўлса ҳам, лекин қайерда нима таом сочишини яхши билишади. Гап бўлиш мумкин эмас. Мен фахрланаман шундай пайтда. Албатта, жуда ёқди Ўзбеклигимдан. Энди ошпазларимизга шу жойда qarsaylarimiz avvalambor yana bitta iltimos shunaqa taom qilinglar shunaqa taomlarni qilinglar hidi okeanni ortigacha yetib borsin kerak bo'lsa Antarktidagacha yetib borsin menimcha hozir bizga Xayriddin yana hayrat bilan qarab turibdilar sababi taom tayyor bo'lgan bittasi Milanoga bittasi Yelenaga xullas Fransuz taom tayyorlabdilar bugun ko'rinishi fransuzchayu menimcha mazasi o'zbekcha bo'lsin chunki o'zimiz mahsulotlardan qani uka uzatasizmi ichiga avokado qo'shilgan ozgina non qotirilgan buni Xayriddin nima qilamiz buni yeymizmi yo tomosha qilamizmi qarang san'at asari qilib qo'yibdiku hop olib ketamiz marhamat siz tarelka oling men shu ishlarni boplayman mana shunaqa ketadi mana shu ishlarni boplayman sekin ketadida sekin uyga chiqib ketish ham mumkin yo mayli mehmonlar yetib ketsin gap bo'lishi mumkin emas hop mehmonlarni biz mana shu taom bilan mehmon qilamiz lekin Maya opaga ham savol bor. Mana shu faoliyatingiz necha yildan beri davom etyapti? Shifokorlik faoliyati. Zam menimcha tibbiyot oliygohida ta'lim olgansiz. Qaysi yo'nalish bo'yicha? Toshkent tibbiyot akademiyasi. Tibbiyot akademiyada 1989-yil tugatganman. Keyin gematologiya institutida ishlaganman. Gematologiyada glavvrach bo'lganman. Keyin chet elda o'qiganman. Keyin hozir mana bu plazma sentrlarga yo'nalish bo'yicha plazma adashmasam yaqinda yubileyni nishonladingiz 89-yil bitirgan bo'lsangiz do'stlar bilan ko'rishdingiz adashmasam O'zbekiston mehmonxonasida bo'ldi bu yig'ilish juda ham ko'p tibbiyot akademiyasida ta'lim olganlar hozirgi paytda kimdirlar bosh vrach ya'ni glavvrach deymiz bosh vrach kimdirlar direktor kimdirlar rahbar kimdirlar malakali jarroh xullas hammalarini o'zlarini o'rinlari bor lekin juda ham xursand bo'ldim u yerda ko'p tanish shifokorlarni ko'rdik ustozlarni ko'rdik va albatta sizga ham muvaffaqiyatlar tilaymiz demak qo'yilayotgan qadam maqsadli va tez orada o'zbekistonda o'sha plazma markazi ochilgan bo'lsa plazma zavodi deymiz ish faoliyatini boshlaydi va u juda ko'pchilik insonlarga maqsad ila shifo tarqatadi desak to'g'riroq bo'ladi to'g'rimi xizmat qiladi lekin hali aytdilaru bu plazmadan keyin odam yosharib ketadi dedilaryu man aniq bilaman ertadan boshlab markazingizni oldida qator ayollar paydo bo'ladi ayollar paydo bo'ladi nimaga chunki yosh bo'lib yurishni istaydigan insonlar asosan opalarimiz singillarimizda shuning uchun bu qisqa reklama edi o'rtoqlar sizlarga mana hozir Yelena ularni rafiqalari shifokor va undan tashqari o'sha sayyohlik o'zlarini blogerlik faoliyatlarini ham olib boradilar aslida rossiyaliklar Milanni rafiqalari va ularga bitta savol bermoqchiman hozir odatda adashmasam YouTube kanallari bor ularni u yerda o'zlarini obunachilari bilan juda ko'p suhbat qurib turadilar to'g'rimi to'g'ri Елена, у вас есть свой канал на YouTube, и вы общаетесь со своими подписчиками. Да, и у меня сейчас как раз вот я публикую в процессе здесь пребывания видео, и у меня прибывают именно узбекские подписчики, либо те, кто соскучился по Узбекистану, которые живут в других странах. Поэтому рада, если меня поддержит. Канал называется «Замуж за Чеха», я воспользуюсь возможностью.
demak o'zbeklar albatta qo'llab-quvvatlashadi. Kontent olib bo'ldilarmi? Ya'ni videolar olib bo'ldilarmi O'zbekiston haqida? Поэтому вы уже по Узбекистану сняли какой-то контент? У меня уже есть, да, немножечко по Узбекистану, но у нас с Миланой был старый канал, ну как бы неважно. В общем, сейчас у меня по Ташкенту вот по этому пребыванию, естественно, есть тоже видео и Албатта, bunaqangi YouTube kanallarni kuzatish, obuna bo'lish, o'sha turizmga ham katta o'zining ta'sirini ko'rsatadi. Maslahat qilamiz, tavsiya qilamiz albatta. А манзеллары бар, адашмасам YouTube каналы? А у вас адрес есть на YouTube канале? Как можно связаться с вами, если... Меня, да, меня можно найти, канал называется «Замуж за Чеха». Хайоти, я кен, номи, я хайоти, я кен, чхойген, я кен. Потому что замужем я за Чехом, то есть как раз таки, как я сказала, то есть это жизнь в Чехии и наши путешествия. Елена, на кулак потлей с дигами там, чтобы вы знали, что корбус лехам, сайохлик, блогерлик, фуалет, не узедлер, в Альбетте, каранки, уже чехиалик, инсонги, турмушки, чекалар, учун, но мы нахам шундай, атагеллер, яни, замуж за Чеха, да? Да. Мы нашли Манзель Бойча, сис, ютубта, бемлол, там уже харшингиз мункум, лярна, блогерлик, фуалет, лярна. Битта кошек, кайс кошек на эти раз? Фарки йок. Фарки йок. Фарки йок. Какая вам нравится, вообще ли там? Мана шу кошек не зёк адыске. Хама таки витам, аз рак смайдан. Ла-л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 а
Casablanca, yeah.